Сегодня мы проводим чемпионат Украины на олимпийской дистанции. Это самый важный старт украинских соревнований. Собрались все самые ведущие, самые сильные триатлеты Украины с 10 регионов Украины. Сегодня выйдут на старт. 55 спортсменов. Есть у нас, э, принимают участие с Донецкой области, им очень сложно было выехать. К сожалению, не приехали спортсмены с Луганской области. Они просто не имели возможности выехать с этой области. Но несмотря на такую сложную обстановку в стране, мы все-таки эти соревнования проводим и надеемся, что они пройдут на самом высоком уровне. У нас там напряженная ситуация, приходится ехать в другие области, ну и там тренироваться. Вот я был в Бердянске, там проводил подготовку к чемпионату а наши, ну, сказать, спортсмены, ну, пытаются тренироваться в Донецке, но это опять носит свои коррективы, это достаточно тяжело, так как, ну, ну трудно подготовиться к вело. Беговым этапом. Ну, у меня немножко хромает один из видов это плавание, к сожалению, моему большому. Я буду сегодня стараться именно, ну постараюсь выплыть с лидерами, хотя это нелегко. Но буду стараться очень в планах хорошо сделать плавательный этап. В этом году ну, не знаю, в этом году дистанция длиннее и девочки посерьезнее сегодня приехали в стеки элита триатлона здесь. Вот, ну в любом случае буду очень стараться.

ちょっと待ってみれば。